Всем привет, это Таня плюс танцы, и сегодня у нас концерт, и сейчас еще все до, то есть осталось буквально минут 15-20 до начала. За эти дни я пережила очень многое, испытала карьеру балерины, действительно на себе побывала, как говорится, в этой шкуре. Друзья, хотела с вами поделиться, пока живые эмоции, что со мной сейчас происходит. Мы прогоняли третий акт, и только после моей шапки ко мне подошла руководительница, которая работает в Большом театре в Мимансе, в мимическом ансамбле. Она подошла ко мне после того, как мы прогнали нашу вариацию шапки и волка, и сказала, это очень плохо, очень плохо. Вы не репетировали, что ли? Я говорю, репетировали. Это очень плохо. Вот, после этого, как вы понимаете, не знаю, это со стороны кажется, наверное, что, каждый по-разному, у каждого разная психология, там не надо сдаваться. Я не сдалась, конечно, но после такого, как вы понимаете, выходить еще раз на сцену, на ее глаза появляться вообще не хочется. И я, слава богу, у меня хороший очень волк, партнер, спасибо, Сережа. Мне что, знаете, она хороших людей мне везет. Я потом позвонила Анжелике, спасибо ей большое тоже за поддержку, она мне сказала правильные вещи, в принципе, надо вообще понимать, надо не сходить с ума. Я стараюсь, делаю все, что могу, и я считаю, что из того, что я сделала за это время, какой я пришла и какая сейчас, я очень много преодолела себя, я очень много изменила в себе, я очень многого достигла по сравнению сама с собой. Я только сама себя сравниваю сейчас. И я поняла такую вещь, что когда вот это все происходит, я например, начинаю оглядываться назад и смотреть, что вообще было, как это все начиналось и для чего это, как говорит мне педагог советует. И смотрите, как было. Я пришла на балет, чтобы сесть на шпагат. Я на него села. Я мечтала когда-то вообще станцевать, не то чтобы там на сцене, а не просто заниматься у станка, а понять, как это так танцевать вариацию, как это набор этих движений, как это вообще происходит. Я помню, я даже не могла понять. Я это постигла. Потом я хотела попробовать дуэт, я хотела танцевать с партнером, не танцевать, а попробовать какие-то вариации, кусочки поддержки. Я мечтала о них, чтобы у меня был партнер высокий, там, я не знаю, сильный балетный артист. И я прям думала, нет, это точно невозможно, откуда у меня будет балетный артист? Все есть, понимаете? Правда, и не один уже, я уже пробовала и благодаря занятиям в балете в большом городе, и благодаря своим знакомствам, и очень много с разными артистами пробую разные вариации, кусочки, и это прикольно. Вот. И про гастроли также я думала, хочу, очень-очень, прям мечта. Я думала, наверное, это никогда точно не случится. И это случилось. Пусть это была, конечно, там не гастроль длиной в год и мировой тур, но это было настоящее выступление. Хотела сказать еще, что несмотря на то, что я понимаю, как вы сейчас начнете писать, очень много комментариев, и да, я понимаю все недостатки, в принципе, я даю себе во всем отчет, но, знаете, я для себя сделала вывод, что нужно танцевать для зрителя и танцевать сердцем. Давайте я немножко вам покажу, как все организовано. То есть это действительно фестиваль Open Air, балетный фестиваль. Здесь у нас гримерки, девчонки греются, готовятся, на улице очень жарко. Это у нас драгоценности. Потом отдашь свой парик? Я хочу этот парик. Бедный, жарко, наверное. Да, я сейчас часть. Извините, вы Алла Пугачева? Практически. Или Ирина Аллегрова? Я Полина Гагарина. Новая версия. А где Волка? Волка не видели? Волк, он вот в том шатре. Пойдемте поищем Волка. Вот мой волк. Вы уже знакомы. Сережа Кузьмин. Сережа меня очень поддержал. Сейчас такие слова лести пойдут. Да нет. Сегодня им открылся шанс выступать на открытии
такого масштабного мероприятия, как мировые балетные каникулы на одной из самых больших построенных сцен в мире. И все потому, что мечты обязательно должны сбываться. И колени. Мне хлопали, это было круто. Пойдем. Пойдем дальше. Суров, короче. Все равно. Молодцы. Я там не тянула, но мне так понравилось. Слушай, это было классно, ты просто звезда. Мне так понравилось. Таня, молодец, ты все сделала, ты очень актерски сыграла. У тебя причем лицо казалось крупнее, чем оно, в смысле, вот это Да, все это шаг, эмоции. это шаг. Нет, я имею в виду не голова по размеру, а лицо эмоции. Прямо ты умничка. Спасибо большое. Супер, Я сначала молодец. вышла такая, а потом Нет, в какой-то было момент я шикарно, прям кайфанула. шикарно, молодец. Все ты дотягивала, все ты сделала, все у тебя было хорошо. Спасибо большое. Было, как говорится, шикарно. Итак, мировые балетные каникулы, день второй. И сейчас случится самое ожидаемое событие. Мастер-класс Николая Максимовича Соскориды со звездами балета, которые будут на сцене. Мы обязательно вам покажем. Атмосфера очень крутая, погода то, что надо. Не сильно жарко и не холодно. Солнце вечернее. Станки заполнены, протяженность более километра. Это детская зона. Мы потом пройдем по секторам, мы увидим, что все станки заполнены. Нет ни одного свободного места. Я уверена, что такого нигде, никогда в мире еще не было. Это круто быть частью этого события. Сейчас я буду для вас снимать само событие для тех, кто не смог приехать, потому что я уверена, что в следующем году эти каникулы повторятся, и вы сможете в этот раз попасть. Просто увидели, что огромное количество людей занимается в балетных секциях, кружках, в студиях. И поняли, что эта идея должна зайти в массы. Поэтому мы очень надеемся и рассчитываем, что это будет ежегодное мероприятие. Ну что, пойдемте посмотрим, поспрашиваем. Мы студентки Московского губернского колледжа искусств. Чувствуете, что такого никогда еще нигде не было, и как это все масштабно? И... Очень масштабно, и организация, видно, что все очень продумано. Вы откуда приехали? Из Уфы. Специально ради мастер-класса Соскориды. Ничего себе, классно. Я желаю, чтобы вас эта поездка вас зарядила и Спасибо. прошла, вдохновила, чтобы поездка была не зря. Из Калуги мы приехали
То есть специально тоже ради этого праздника? Конечно, безусловно. Я как узнала, сразу зарегистрировалась. В час ночи мне пришло подтверждение, я прям кричала на весь дом от радости. Для чего такие события? Вот что за эмоции испытываешь? Почему так кричала от радости? Ну, потому что Николай Максимович — это легенда, и даже вот на таком расстоянии хотя бы чуть-чуть соприкоснуться, увидеть его, получить от него какие-то советы, урок, это, по-моему, бесценно просто для всех, кто любит балет. Всем привет! А где занимаетесь? Ева балет. И откуда приехали? Вологда. Тоже ради мастер-класса? Ради, да. То есть одним днем, вообще без ночевки, без... С ночевкой на один день. Я из города Дзержинск. Мы из Екатеринбурга. Специально прилетели тоже? Без ночевки, сейчас обратно сразу? Нет, мы некоторые На дискотеку были вчера, оставитесь. будут завтра, да, на всю программу. Я приехала на этот урок из Ярославля, кстати. Можно сказать, желание, которое я загадывала, чтобы встретиться с тобой. Ой, да, видишь, потому что мечты я давно сбываются. смотрю твой канал, и ты большая молодец, что твой опыт режиссерский, да, который ты хотела получить, вылился в такое грандиозное, много-много всего грандиозного. Спасибо и большое. дальше. Спасибо большое. Счастливо. Благодаря вам мы здесь сегодня. Вы увидели на канале? Да, Откуда вы? из Белгорода. Это самое лучшее место, чтобы увидеть своих подписчиков в лицо, наконец-таки. Все, 100 тысяч встречу. Ну, смотрите, часы бьют на башне. Сейчас появится принц. Станки заполнены. Все, началось. Начинается. Всем удачи! Добрый вечер. Очень приятно присутствовать здесь. Тем более, что все это происходит первый раз. Я приветствую всех любителей, которые пришли позаниматься. Мы начинаем. Просто разогрев за 2 руки. Тандю вперед. Сократили. Вытянули. Плие. Глиссе. Демирон. Кордеврам. Левой ногой. Вытянули. Сократили. Вытянули. Плие. Глиссе, демирон, кордебрам в сторону. Сократили, вытянули, плие, глиссе, демирон, нажали и погнулись. Деми-плие по первой позиции, грам-плие, полупальчик, перегнулись, вторая позиция, деми-плие, грам-плие, кордебра вниз, полупальцы, демирон назад, 4-я позиция. Маленькая кордебра вперед. Держим локоть. Гнемся назад. Полупалец. Пойдем гулять, посмотрим. Посмотрим, как девочки тянут носочек. Девочки, извините, пожалуйста, тянем носочек, тянем. Слышно, видно, понятно? Я сейчас отвлекаю человека, она запоминает комбинацию. А вы где занимаетесь? Балета «Магия», студия «Педагог» Инна Булгакова. Классикой занимаетесь и... Классикой. Сколько лет уже? 1. Ой, вас поздравляю. Это очень хороший выбор. Очень хороший. А по профессии вы кто? Я профессор финансового университета. Ничего себе. А студенты знают, чем вы занимаетесь? Нет, это секрет. Привет, привет. Привет. Как дела? Хорошо. Видно, слышно? Нам не видно, но слышно. Слышно. Откуда приехала? Из Санкт-Петербурга. Санкт-Петербург. Все, уходим. Мы из образцовой балетной студии ФУЭТ. Сколько лет занимаетесь? 5 лет. 5 лет.
где тот самый смелый мальчик? Привет, как тебя зовут? Руслан. Как ты решился? Ну, не знаю, не помню, когда меня пригласили, когда мне сказали, что можно зарегистрироваться, вот мне очень хотелось взять у него автограф, так как он известный, да. Вот, а мне очень нравится балет, вот. А ты откуда? Я с Жуковского. А ты с собой специально тетрадку сделала? Да, специально Ну сделала. покажи, что там тебе написал Николай Максимович. Он только подпись свою оставил. А ты специально вот нарисовал все это, да? Да. Слушай, ну ты молодец, ты понял, что ты шанс свой не упустил вот так по жизни и всегда работая, не упускать свой шанс, да? Молодец. Что касается рекорда, нам подтвердили, что было 1044 человека. Но это не главное. Главное, что был заполнен полностью фонтан, как-то странно звучит. А точнее, территория вокруг фонтана, которая была уставлена станками, она была полностью заполнена. Были веселые, прекрасные лица и молодых, и более зрелых людей. Ажиотажа такого не ожидали. Более того, конечно, в этой связи мы благодарны правительству Москвы и мэру за то, что они нам поверили, прежде всего. И выступили с организаторами данного мероприятия. Я думаю, что мы их не подвели, провели его качественно, хорошо. Под руководством Николая Максимовича выполняли не только все, кто зарегистрировался, но и звезды мирового балета. Из Берлина, из Японии, из Большого театра, из Станиславского театра, Петра Конти, Денис Родькин, Лусия Лакара. Невероятные люди, надеюсь их поймать сейчас. Как вам вообще такая идея и настроение, как все прошло? Первый день лета прекрасно. Что может быть лучше, чтобы танцевать на открытом воздухе? В Москве и так большая редкость, когда хорошая погода. А сегодня она была прекрасной. И еще любимым делом занимаешься на свежем воздухе. Что может быть лучше? Хорошо, я по-английски. What do you think about Global Play Holiday? When did you come to Moscow? No, I came just yesterday. I came just for the event. It was actually a beautiful event. It's really emotional. A lot of people take class and a lot of people. How was the class by Nikolai? It was really good. No, it was really good. It was amazing the fact that there was thousands of people there doing the same class. This was something really unique, particular. Hello. Hi. What do you think about Global Ballet Holiday, this festival? Is it a good idea? I think it's an amazing idea. It's the first time that I see something like this. It's amazing. Just the venue, this park is impressive. And how everything is organized with such a love, such passion for ballet, to open it to everybody to come, not only watch but also to share, to participate. I think it's the most amazing idea I've ever seen. And I'm sorry, my English is not good. How was the class by Nikolai Tsiskaridze? Oh, it was fantastic. I know Nicola for so many years. We used to dance together in galas when he was coming a lot to work with Roland Petit when I was there. And I was so happy that I could dance with him once, you know, it was fantastic, it's wonderful. And when did you come to Moscow? I arrived yesterday. And go tomorrow. Tomorrow. Yeah. Okay. And what do you think about people who love ballet and do this like hobby, like me? I'm do ballet class. I think it's wonderful. I think ballet is good for the body, it's good for the posture, and it's a good way of doing exercise, but with beautiful music, dancing. It's not like going to the gym and just, you know, sweating. And if you love something, I think that somebody should do it because it's good for the soul and it's good for the body. I'm very happy to see it because I have a lot of time to follow your Instagram, and it's amazing to see you on the stand here. Thank you very much. It was a pleasure, really, a big pleasure. This is awesome. We are so happy to be here. It's amazing. I love the fact that Russia loves ballet and celebrates art in such a big way, and I think it's amazing that everyone is involved, even like kids and normal people. They were involved in ballet class, and I think they loved it. We had so much fun. It was something we never done before in my life. It was a beautiful performance, and Nikolai, it's amazing. He's just like such a good artist. You can see it even when he's just standing there, and for him it's
you know, I think he's so like relaxed and happy. He made us, you know, feel good on stage, and it's just amazing. When did you come to Moscow? I came yesterday night, and I'm flying tomorrow morning back. Yeah. Just for this festival? Just for tonight. Yeah, I'm here just for today. Yeah. And what do you think about the idea to make a class with people, a lot of people? This is, I think this is pretty awesome to involve everyone. We should do this more. We should try to do this more because it's very exciting for us as well, you know? Not only for the normal people, but also for us. It's kind of, wow, it's just ballet class, but they love it, so it's cool. Ребят, ну праздник балета удался, это было невероятно. Столько эмоций, столько вдохновения. Подписывайтесь на канал. Я чувствую, что будет еще круто. Вообще впереди будет просто супер круто. Подписывайтесь, оставайтесь с нами, и мы с вами столько всего увидим и сделаем.